Исторические исследования видов смертной казни, применяемой от начала времен для наказания и умерщвления злодеев, похожи на вызов. Однако обзор используемых методов с описанием страданий приговоренного и его возможности искупления вины приводит к выводу, что на земле царит зло, и упование на прогресс тщетно. Урок, который стоит извлечь из этого видео, заключается в том, что на протяжении всей истории человечества обвиняемые, как преступники, так и невинные люди, неизменно подвергались истязаниям. Смертная казнь напоминает слепую бойню, а пальма первенства здесь принадлежит нацистам, использующим против отдельных лиц и целых сообществ, обвиняемых лишь в том, что они просто хотели жить. Повинуясь политическим, религиозным, финансовым и иным соображениям, а также национальным обычаям, на протяжении веков смертная казнь претерпела немало изменений, атакуя к постоянному поиску самых ужасных, отвратительных и жестоких способов, какие только способно породить воображение. И все это с единственной целью – подчеркнуть показательность казни, дабы запугать тех, кто бы мог покуситься на власть и установленный порядок. Человек использовал все свои знания, всю силу своего интеллекта для совершенствования искусства умерщвления, ведь речь идет о настоящем искусстве со своими правилами, техниками, изобретениями, инновациями, модой, оригинальными и разнообразными изысканиями. Изобретательские способности разных народов послужили делу унижения и уничтожения личности. Смертная казнь – это наказание, но вместе с тем еще и возможность применения самых искусных пыток, одна ужаснее другой. Врожденная жестокость человечества не представлялась более широкого для поля деятельности, чем то, которое на протяжении всей истории открывало ему смерть по закону. Сейчас речь пойдет об одной из самых страшных экзекуций, когда-либо порожденных человеческой жестокостью. Четвертование представляет собой казнь, заключающаяся в разрезании или расчленении тела человека. Специфика четвертования состоит в одновременном воздействии на 4 конечности. Данную разновидность казни применяли издревле. Разные тексты дохристианской эпохи свидетельствуют о его существовании в Индии, Китае, Персии, Египте, а потом и в Риме. Четвертование обычно ассоциируется с работой лошадей, однако первоначально в Индии использовали быков, а во многих других странах, в частности в Греции, четвертование называли десфендонезом и осуществляли, привязывая осужденного к верхушкам 2 наклоненных деревьев. Когда перерезали веревки, фиксирующие деревья, стволы резко распрямлялись, возвращаясь в обычное положение, и конечности казнимого отрывались. Какое-то время этот способ применяли и римляне, но потом именно они придумали использовать для этой цели лошадей. Сначала четвертование осуществлялось с помощью 2 колесниц, позже с помощью 4 лошадей, по одной на каждую конечность. Осужденных привязывали к 2 колесницам, запряженным 4 лошадей, которые гнали в противоположные стороны. Христиан тоже подвергали четвертованию. Именно так в 235 году казнили святого Ипполита, епископа из Остии. Он был одним из крупнейших богословов своего времени. В средневековой Европе четвертовали клятва преступников знатного происхождения, предателей, дезертиров, главарей банд, промышлявших грабежом. Утвержденный Карлом V кодекс Каролина предусматривал четвертование за предательство и дезертирство. В Англии этот способ казни входил в знаменитый Кровавый кодекс, действовавший до XIX века. Четвертование применялось и в царской России. Руководители восстания декабристов были приговорены к нему при Николае I, но император посчитал казнь варварской и заменил ее повешением. Во Франции к четвертованию как самой страшной каре приговаривали отцеубийств и покушавшихся на жизнь короля.
Техника четвертования состояла в том, что лошади должны были тянуть с одинаковой силой. Для этого каждое животное заудило держал помощник палача. 4 помощника внимательно следили за тем, чтобы лошади работали синхронно, без рывков, и нагрузка на каждую из отрываемых конечностей была бы равномерной. Для палача главная проблема заключалась в том, что из-за неслаженных действий помощников одна из конечностей казнимого могла оторваться раньше других, если какая-то из лошадей рванет слишком рано или не впопад. Палач лично покупал животных для казни, выбирая их в зависимости от физических данных осужденного. Обычно ноги приговоренного привязывали к более сильным лошадям, чтобы отрывание конечностей происходило одновременно. Мишле в истории Франции пишет: парижский парламент проявил омерзительное своей жестокостью усердие и низкопоклонство, применив пытку, способную доставить смертному телу все мыслимые и немыслимые муки, не убивая его. И по поводу самой казни. Когда осужденного привязали к столбу, палач клещами вырвал куски плоти с его бедер, потом с рук. 4 конечности или 4 кости должны были тянуть 4 лошади. 4 человека сели на них и пришпорили, и веревки, к которым были привязаны конечности, жутко натянулись. Но мышцы не ржались. Палачу пришлось принести тесак и мощными ударами отделить мясо сверху и снизу. Тогда лошади смогли сделать свое дело. Мышцы натягивались, трещали, разрывались. На земле оставалось лишь подрагивающее туловище. Историк добавляет: ничто не может длиться вечно, и палачу пришлось отрубить ему голову. Четвертование перестали практиковать в конце 18-го, начале 19 веков. Не менее ужасающая пытка была придумана древними китайцами, которые применяли за совершение злодеяния преступниками. Она до сих пор поражает своей изощренностью и кровожадностью. Пытка заключалась в том, что жертву раздевали догола, клали на стол и привязывали. На грудь и живот мученика ставили клетку с голодными заразными крысами. Клетка не имела дна, то есть крысы оказывались попросту на теле жертвы, окруженные со всех сторон решеткой клетки. Верхнюю часть клетки заполняли раскаленными углями. Это делалось для того, чтобы возбудить животных. Задыхаясь и спасаясь от испепеляющего жара, крысы неистово прогрызали в теле несчастного путь к спасению, который лежал через внутренности человека. Такая пытка была очень эффективна во время проведения допроса, так как преступник испытывал мощную по интенсивности смерть, отвращения, боли и страха. Зачастую он сознавался, не дожидаясь, пока грызуны превратят его тело в кровавое решето. В противном случае мучительная смерть была неизбежна. Римский император Нерон также использовал крыс как орудие правосудия. Преступника крепко привязывали и помещали в бочку, наполненную десятками проголодавшихся грызунов. Крысы поглощали человеческую плоть, а когда наедались досыта, к ним подкидывали еще несколько голодных тварей. В настоящее время пытки запрещены конституциями и законами практически всех государств мира. Достоинство личности охраняется государством. Ничто не может быть основанием для его умаления. Однако все чаще появляется информация, что и в настоящее время пыткам все же есть место. Им подвергаются фигуранты, которые храбро отстаивают свои права и честь.